Виїзд театру на гастролі це завжди нічим не зрівняний та цікавий досвід для кожного актора. Саме такими стали і триденні гастролі нашого академічного театру драми та музичної комедії імені Шевченка у Кіровограді. Криворіжці привезли два спектаклі: – хануми та «Нічого собі квартирка, а також кілька казок для наймолодших кіровоградських глядачів. Приймали наших земляків дуже тепло. Актори кажуть, настільки гарного прийому навіть не очікували. Впечатления, конечно, самые замечательные. Это мои первые гастроли. Конечно, мне сравнивать не с чем, но хочу сказать, что в эти три дня я была довольна всем. Начиная от каких-то бытовых моментов, прекрасное времяпровождение в гостинице, все у нас хорошо встретили, все замечательно было. Ну и, конечно же, работа. Атмосфера какого-то домашнего уюта. Все было замечательно. Было очень приятно, когда по завершению спектакля к нам подошли корреспонденты местной Кировоградской газеты и делились своими впечатлениями, своими эмоциями. Они были очень довольны. И самые главные слова, которые они сказали, это то, что мы вам поверили. То есть для меня, как для актрисы, это самая лучшая награда. Воззначила актора урать радьку публику, а и особливый теплый прием от своих коллег-артистов, которые за величезным разумением и турботой встретили криворежцев. Большой плюс в том, что театр очень, э, ну как это так сказать, э, добрый, будем так говорить. Вот, То есть там... Э, слишком, будем говорить, для театра понимающие люди, что такое театр. И это нам, конечно, все-таки дало большие преимущества, вот, потому что они были с нами постоянно, особенно вот техническая база. Это монтировщики сцены, это звукооператоры, звукорежиссеры, даже реквизиторы. Вот, то есть они как бы понимали, что у нас есть все свое, но тем не менее они предлагали свои услуги, свою помощь, вот, потому что они знают, что такое театр. Після гастроли театральна трупа одноголосно говорить про те, що такі поїздки необхідні акторам, наче повітря. І для натхнення, і для пошуку нових творчих ідей. «Відсутність поїздок, таких обмінних. Ну, як вам сказати? Ми забуваємо друг у І це так досадно. Мы забываем на какое-то время, что существует рядом город, там есть театр. Они забывают о том, что существуем мы, а этого не хотелось бы, потому что как мы вот здесь в театре, это какое-то такое творческое братство, так и все театры. Они должны быть творческим братством, ведь мы выходим к людям, мы хотим людям что-то сказать. Если мы будем разобщены, это будет очень плохо, мы ничего вразумительного сказать им не сможем. У другій половині листопада на Кривий Ріг очікує візит відповідь. До нас завітають актори Кіровоградського театру імені Кропивницького.